Соступи дорогу пешеходу. Миновито такие и заклик у супрацовников Держ автоинспекции Брешины на початку красовика. Звернуть увагу водителя на ситуации близ пешеходных переходов. Головная это рейдов на дорогах в области. С надыходом весны рух на дорогах становится больше оживленным. Такая динамика, как правило, адлюстровывается на проблемах, связанных с безопасностью на дороге. У первую чаргу на пешеходных переходах больше за полсотню непродоставления пироваги пешеходу фиксуется в области каждый день. Дякуючи профилактичным мерам, статистика здоровья не упадает. Але проблема все шестнует. С початку года 10 человек до другого боку дороги так и не дошли в соответствии с правилами дорожного движения. То есть водитель при подъезде к нерегулируемому пешеходному переходу обязан снизить скорость вплоть до полной остановки. Очень часто бывают ситуации, когда, например, трехполосное движение и водитель на первой и второй полосе останавливается, пропускает пешеходу, а, к сожалению, водитель на третьей полосе вплоть до того, что может сбить человека. Поэтому здесь нужно максимум внимания. У большей ступени эта проблема закраная великие города нашей в области. Подвойная увага аварийно небеспешным пироходам. Пока ранее за подобное порушение обмежевывается попереживанием або штрафом у 5 базовых величин. Сядаючи за руль, водителям треба за иметь на увазе. Яны в отказе за меньше обороненных удельников руху. Али не только складанные ситуации на пешеходных переходах, в шерах других порушения у этот час под наглядом супрацовников УДАИ. Для большей эффективности намаганий инспекторов объединены у виды двойки. У допомогу до патрульного пристосованы автомобиль громадянского выполнения. В автомобиле гражданского исполнения будут установлены приборы фотофиксации, которые будут фиксировать все нарушения правил дорожного движения. Основной акцент, конечно же, будет делаться на Превышение установлено скорости движения, на выполнение правил дорожного движения в части использования средств пассивной защиты тремней безопасности, на лиц управляющих не имея права управления, либо лишенных такого права, ну и конечно же на лиц, которые находятся в состоянии опьянения. Эта мера яшчэ один, будем сподеваться, действенный крок до снижения травматизма на дорогах Бреста. Петр Бутрым, Игорь Феоченя, областные новины Брест.